Это актуальное интервью в студии Сергей Михедов. Здравствуйте! Сегодня Всемирный день борьбы с курением. С каждым годом число стран, участвующих в проводимых мероприятиях в рамках дня, растет, так как распространение курения влияет на увеличение числа смертей от этой привычки. О влиянии курения на организм курильщика расскажет наш гость Артем Науменко, врач-невролог, президент благотворительного фонда «Мы вместе». Артем Павлович, здравствуйте. Здравствуйте. Кто сейчас курит, по вашим наблюдениям? Ну, мое личное наблюдение, что курение становится менее популярной привычкой, но все равно оно сохраняется среди населения. И среди пациентов все чаще преобладают, конечно, мужчины. Но, к сожалению, женщины тоже склонны к этой привычке, есть у них это. А если брать возраст, то, к моей большой радости, все меньше курильщиков становится среди старшего населения, то есть они от этого отходят. И молодое поколение все-таки перестает к этой привычке больше относиться с каким-то вот интересом, как это было несколько лет назад еще, что это было модно, там, красиво и так далее. Сейчас это все больше и больше люди топят за спорт, за вот этот активный образ жизни, велосипеды, скейты и так далее. И это, конечно, радует. И спортзалы, я тоже смотрю, они действительно имеют актуальность. Очень много народа ходит в спортзал, а следовательно, делал вывод, они от вредной привычки тоже отошли в пользу полезной привычки. Это вот мои такие наблюдения. Какие органы у курильщика больше всего страдают от вредной привычки? Ну, по умолчанию это, конечно, легкие. Следовательно, потому что первый орган-мишень, который попадает под воздействие никотина и всяких смол, это легкие. А следующее, это идет уже опосредованные органы, это сосуды. А так как у нас сосуды находятся во всех органах, это страдает и головной мозг, провоцируя такое заболевание, как инсульт. Это страдают сосуды коронарные, то есть сердце, это развивается инфаркт. И головной мозг еще страдает, уже доказана есть информация, что курение вызывает риски развития болезни Альцгеймера в разы. Следовательно, если человек курит, то он находится вот и в пограничной зоне к этому заболеванию. Хотя многие считали, что курение вызывает в основном рак легких и болезни, вот я говорил, инсульт, инфаркт. Но сейчас, как мы можем знать, уже и Альцгеймера тоже к этому подвержена. А при каких заболеваниях вредная привычка ухудшает самочувствие человека и даже может привести к летальному исходу? Ну вот первое, конечно же, если у человека есть проблемы с легкими, то есть бронхиальная астма, хронический бронхит, курение будет вызывать постоянный спазм в этом органе, и у него будет постоянное чувство нехватки воздуха, одышка и так далее. Если у человека уже крайняя степень поражения легких, это рак легких, то здесь по умолчанию все воздействие смол и никотина, оно будет максимально негативным влиять. Если брать головной мозг, я уже говорил, инсульт. Это орган-мишень очень сильно подвержена воздействию спазма сосуда, а от каждой сигареты у нас спазм длится в течение практически 2 часов. То есть, по факту, если берем, то курильщик дает отдохнуть своим сосудам только во время своего сна, когда он не берет в руки сигарету. Но обычно утро начинается у курильщика, опосредованно он встает, и перед тем, как эти зубы чистить, он хватает сигарету, если он заядлый. И опять все начинается круговорот. Поэтому риски развития вот этих всех заболеваний от курения, они очень высокие. Конечно, здесь каждый раз, когда берете сигарету в руки, надо думать о последствиях, которые могут наступить прямо сию минуту. А если человек курит, например, пачку сигарет в день, а кто-то курит 2 сигареты в день, да, кому хуже урон идет? Понятно, тем, кто курит больше. А тем, кто курит меньше, получается, он получает меньше урона или, в принципе, соизмеримый урон? Смотрите, здесь можно сравнить, как выходить в гололед на улицу. Вы не каждый раз можете упасть, а иногда можете упасть так, что сломаетесь полностью. Так и здесь. Можно от одной сигареты вызвать каскад событий в вашем организме, которые вас приведут на больничную койку, и не в лучшем состоянии вы из этого заболевания выйдете. Поэтому, естественно, если вы хотите жить долго, счастливо, то первое, что вы должны сделать, отказаться от этой вредной, пагубной привычки. Ее не зря называют вредная. То есть никотин в любой дозе, он вреден. И когда говорят, что там 1 сигарета в день это ничего страшного, нет, на мой взгляд, это в любом случае это вредная привычка. Лучше добавлять полезные привычки. На сегодня многие курильщики перешли на разного рода заменители, там, кальян, электронные сигареты. Насколько это безопасная альтернатива обычным сигаретам? Ой, знаете, сколько раз мне вот пациенты на приеме говорят, а я там бросил курить, я курю вейпы там, или вот эти парят они вот эти вот, или там айкосы.
Как у меня однажды пациент сказал, который занимается вот всем этим, он сказал, говорит, что это же все равно производим мы же. То есть по факту это делает та же самая контора, и, как правило, это все никотиновые компании. Для чего это делается? Чтобы вас не снять с этой никотиновой иглы, чтобы вы в любом случае через какое-то время к этому вернулись. Это такой же миф, как раньше было легкие сигареты, вот эти, где написано light, super light. И люди думали, я меньше буду курить, там, а в итоге они курили еще больше, все равно та доза никотина, которая у них организм нужен, для них уже как для зависимости, она все равно у них приходит. Только они раньше курили 20 сигарет, они там суперлайт курили 1,5-2 пачки. То же самое, это даже было выгоднее производителю. И у нас, у людей, к сожалению, нет понимания того, что они платят своим здоровьем, но платят кому-то хорошую жизнь. То есть, как правило, те люди, которые производят вот это все, они это сами никогда не потребляют, они знают весь вред этого. Но зато они ведут достаточно хороший образ жизни на те деньги, которые приносит им этот бизнес. Поэтому первое, о чем люди должны задуматься, а хочу ли я дарить свои деньги кому-то, чтобы кто-то жил лучше, чем я. То есть я буду себя приводить в больничную койку, рано или поздно это все равно, к сожалению, случится. И гарантия того, что когда человек бросает курить, что у него завтра не случится ничего сложного, нет. Но он сделает хотя бы попытку этого. А иначе бывает как? Человеку говоришь, надо бросать, потому что это вредная привычка, он этого не делает. В конечном итоге у него развивается каскад событий, он попадает на больничную койку. И вот если он попытался что-то сделать, не знаю, пошел в спортзал, еще что-то, и, к сожалению, случился с ним что-то, вот какая-то трагедия, внутри не так горько, что ты попытался что-то сделать. Да, у тебя ты там, в течение 10 лет свой организм сильно-сильно портил. Но потом ты стал на путь истины, но, к сожалению, было уже поздно. Поэтому чем раньше человек в голове своей примет, что нужно отказываться от этой привычки, тем быстрее он сделает шаг назад от многих последствий, которые его могут привести. А я за свою карьеру видел очень много трагедий человеческих, которые, вот уже обратной дороги-то нет, все. А если бы, возможно, сделал этот шаг, он бы никогда бы не попал сюда, и с ним было бы все хорошо. Поэтому каждый раз надо думать, когда берешь вот эту вот сигарету в руки. В продаже очень много появилось сигарет с кнопками, различными ароматизаторами. Они каким-то образом влияют на зависимость курильщика. То есть курильщик курит больше благодаря этому. Они влияют и на зависимость, они влияют на продажи для них. Они влияют, это просто красиво. Это упаковали все то же самое, но упаковали это настолько... маркетологи, что человек хочет этим владеть, а по факту там ничего не меняется. Суть остается та же самая, никотин, как и в этих вейпах, айкосах, там везде есть никотин. Кальян, вот у меня очень много знакомых, которые любят кальян, они мне говорят, я же не курю, а вот курю кальян. Я говорю, когда ты куришь кальян, ты еще больше вдыхаешь смол. Только когда ты затягиваешься обычной сигаретой, у тебя легкие работают процентов на 60, а когда ты делаешь по вот этому шлангу, чтобы вкачать вот это все, бульбулятор вот этот в себя, ты прокачиваешь все легкие до конечных альвеол, и у тебя максимально никотин и смола оседают в самом конце, то есть вреда еще больше. Поэтому кальян это, конечно, такое зло, которое многие оправдывают, я не курю, буду курить кальян. Нет, это тоже очень-очень-очень плохо. Бытует такой миф тоже, да, о том, что курильщики меньше болеют ковидом. Так ли это? Я не знаю, знаете, я за время, пока был ковид и идет ковид, я видел и курильщиков с ковидом, и не курильщиков с ковидом. Это, по-моему, это такой миф. Это, как может человек болеть, если болезнь поражает легкие, болеть меньше от того, что у него легкие и так изношены? Это же нереально. Нелогично. Это нелогично. Да. Это придумали, опять-таки, люди, которые хотят найти оправдание своей привычки. Вот оправданий это очень много. Так же самое, как люди находят себе миллион оправданий, чтобы не ходить, не знаю, в спортзал. Я занят, я еще что-то. Но ты вечером же находишь время полежать у телека час. Найди время час сходить вечером в спортзал. Дай себе немножко кардио для того, чтобы твои сосуды почистились. Но у нас, к сожалению, миллион отговорок, нежели миллион «да» сказать себе и пойти что-то сделать. Все-таки предлагаю обозначить, курение – это никотиновая зависимость или все-таки привычка? Нет. И, может быть, дадите несколько советов тем, кто хочет отказаться от курения, какие первые шаги сделать? Курение – это, конечно, и никотиновая зависимость, и привычка. Но привычка такая, знаете, которая, на мой взгляд, вполне может уйти в сторону. Если человек примет в своей голове, что я хочу жить долго, я хочу жить
хорошо, качество жизни мое не должно страдать. А, к сожалению, у курильщика в любом случае качество жизни страдает. Он зависим от сигарет. У него есть понятие, что если сигареты заканчиваются, все, паника, надо бежать, идти купить, пока не купишь, там у кого-то попросить. Он не свободен как человек. Он не может быть просто вот нет сигареты и пошел дальше. Вот это плохо. Лучше пусть будет человек зависим от спорта. Вот, не знаю, на велосипеде покататься. Хотя иногда, конечно, бывает ситуация, когда видишь велосипедиста, он едет там сигаретой в зубах. Ну, это, конечно, тоже это мувитон, но есть такое. На мой взгляд, конечно, надо вырабатывать хорошие, полезные привычки. Их в интернете найти, я думаю, куда проще, чем найти сигареты в ларьке. Ну, на мой взгляд. Ну и какие эффективные способы на сегодня существуют в борьбе с никотиновой зависимостью? Самый эффективный способ, на мой личный взгляд, это принять, что это не надо. И все. Вот если человек может там колоть себе какие-то препараты, табиксы, там вот различные пшикалки, наклейки, помните, там везде есть никотин. Вы не слазите с этой никотиновой. У вас в организме сидит никотиновый наркоман, который вас хочет этот постоянно никотин. И если вы от него откажетесь полностью, он у вас очень быстро, само это желание, он уйдет, умрет, грубо говоря, ну, простым языком. И вы сможете от этого уйти. А если вы постоянно будете подпитывать чем-либо, толку от этого не будет, все равно будет итог один. Вы будете курить, айкосы, что угодно, но вы не слезете с этой иглы. Ну, проще говоря, нужно просто разорвать эту цепочку никотиновую, да, и, в принципе, организм проще от этого откажется. А, например, есть курильщики со стажем. Вредно ли им отказываться от курения? Ну, Резко, например, им сложнее отказываться, но так как они со стажем, они уже, вот сколько могли, они уже выкурили свое. Им проще принять это решение, что это мне не надо. Это вот я опять-таки по практике говорю, среди вот своих пациентов, которые много лет курили, попадают в стационар, с ними разговариваешь, говоришь им все за и против, они окей, все. И они бросают это дело. Потому как они понимают, что дальше уже будет совсем грустно. А зачем им это? Они уже и так в состоянии, когда не совсем весело. И в данном случае они быстрее отказываются. Молодежь, которая только начала курить, они это воспринимают. Это же меня далеко, я где-то там. И в итоге они очень сложно с этого сходят. Но зато, когда они сходят, они потом понимают всю прелесть без вот этого дела. Но опять-таки это, я говорю, наблюдение своих пациентов, которые приходят ко мне сначала с этой привычкой, а спустя какое-то время наблюдения у меня, они от этого отказываются, потому что я им довожу эти доводы, и они, услышав меня, понимают, что им это не надо. И это, конечно, это уже не зря, значит, прошел день рабочий. Но если говорить про оздоровление после курения, через какой срок восстанавливается организм? После отказа от курения? Смотрите, если брать, допустим, риск развития острых заболеваний, вот, допустим, давай возьмем головной мозг, болезнь Альцгеймера. Если человек бросает курить, то спустя 10 лет у него риски заболеть Альцгеймера сравняются с тем, кто никогда не курил. То есть у него все равно может быть эта болезнь, но риски будут одинаковые. Если он не бросит, то риски заболеть у него высокие. Если брать сердечно-сосудистые заболевания, там сроки куда раньше наступают. Организм очищается от всего никотина, сосуды перестают спазмироваться, и все, организм готов к тому, чтобы жить нормальной жизнью. Если не будет других факторов, которые спровоцируют там, спазм сосуда, образование тромба, то не будет никаких тяжелых последствий. Рак легкого, естественно, если у человека его не было, и он бросил вовремя курить, риски, опять-таки, у него ниже в разы, нежели он будет доходить до крайней точки. Ну, Артем Павлович, спасибо, что нашли время, пришли к нам, ответили на наши вопросы. Желаем вам успехов в вашем благом деле. Спасибо. Ну, я напомню, вы смотрели актуальное интервью. Оставайтесь на нашем канале.